Да, вы, наверное, против этого Да, я против. Да. почему так? Потому что я считаю, что преступлений не было. Девочки помолились в своем храме. Православные девочки пришли в православный храм. И осуществили молитвы, так, как они его считают его православным. Поэтому молитвой оскорбить их не было. Поэтому нет преступления. Не должно быть Справа, позиция, показательное такое аутодафе, что надо вот одних сжечь, чтобы другим не было повадно. Не на церковь, не против церкви наступать, не против власти. Вот. Церковь и вера это две разные вещи. Имеется в виду церковь РПЦ. Вы думаете, что девушки помцают на церковь приговор? Скорее всего, да. К сожалению, вот такое вот мнение всех Yes.